Огромный город, церкви, здания, банки, где я всю жизнь нежданный гость, похож на полусъеденный лосось, чьи ломти спят на дне консервной банки. Ну а Христа здесь приняли б за панка, и каково лохматому пришлось, не отберешь же у собаки кость, тем паче, если ты противник палки. Луна, облагородив небосвод, мертвецкий взгляд несуетливо прячет, как незнакомец в полы мятой шляпы, кусками тучи вытирая лоб. За ту же тучу каждый Новый год новейший ливень обновляет слякоть, не очищая, и не надо плакать, судьба здесь такова, таков народ. Воруют все понемногу и помалу, воруют все, и умный, и дурак. Взойдет скорее ссор, чем добрый злак, когда поля ничем не засевают. Но все приходит к своему финалу, задолго до финала и за так. Лишь Бог хранит любителей собак и мексиканских телесериалов. С букетом алых роз на стеблях вен уйти к нему не глупо, но излишне. Здесь даже смерть и та живет и дышит, и также ощущает тяжесть стен, в которых я живу 2000 лет, за коими под стать летучей мыши висит звезда над одинокой крышей, скребя кресты могильные антенн. Но можно выйти в улицу и встать над допотопной рыжеватой лужей и прошептать: «Я никому не нужен», в лицо извне глядящего отца, и ждать ответа или ждать конца. Вот-вот начнется плесневая стужа. Здесь трудно жить, когда ты безоружен.